в этой части подозрительный стук. И подрагивают обороты. Как будто просадка в оборотах. Недавно меняли свечи на новые. Резинка. Вот. Резинка уплотнительная. Сегодня тросик чуть подтянул. Вот он свободный здесь. Просто чуть подтянул его. Поменял масло в коробке. И вот такие вот щелканья. Все шланги подсоединил. Здесь вот вроде как его и не было. Что-то какая-то нездоровая фигня происходит.